Доча, что, ты готова? А? Тебе не страшно? Little Pony? Я каталась, папа. Ты уже каталась? Да, давно. Ну, ты каталась на пони же. Да. А это не пони уже. Папа, Чуть побольше лошадь. папа, Да, доча? вообще, что я катаюсь на лошадке. На этой лошадке не стой, но все равно не маленькие, но это все равно лошадки. Ну хорошо, договорились. Ты понимаешь? Пойду, я вам сейчас быстренько заседаю. Хорошо, выезжайте. Да? Ну давайте. Давай. Мистер Тревел. Аккуратно, потихоньку. Доча, что, в Москву едешь? Нет, папа, да просто. Нам катер не пустит, дочь, нам кат. Мистер Тревел, снова на связи. Мы вернулись к родным истокам. Саша Митсубиси продал. Коня взял себе. Пересели на лошадей. Ну. Санкции ввели, Митсубиси больше нет обслуживать. Короче, ребят, санкции ввели. Иномарок нет теперь. Пересели на лошади, ребят. Доча, давай, давай, уже Волгоград впереди, доча. Волгоград уже там скоро. А? Мы сейчас уже, доча, едем в малых Дербетах, доча, уже. Уже в Дербетах. Впереди это. Ой. Держись, держись. Короче, уже подъезжаем к Михайловке, ребята. Кондиционер здесь, в принципе, не нужен. Ветерок дует. Полный привод, Саш. Все нормально. Чуть-чуть назад корпус. Когда спускаемся, корпус назад. Полный привод. Загрязнения экологии нету. Выхлопных газов нету. Вообще сказка. Мистер Тревел оторвался вперед немножко. Уже закат. А мы все скачем. Гагабая из Дубая. Ну, тоже баньку приучаем потихонечку. Мы на базу возвращаемся. Темнеет уже. А это он внутри мне. Боин, стой. Что-то походка изменилась, говорят. Сзади заходить лошадь нельзя, Саша. Да, да. Уверенно ходят. Да? Да, отличная поездка. Ты вообще билая, бедная лошадь. Так нельзя над ними сделать. Полезно, то он мало ездит. Водичку Надя, забыл. прокати. Спасибо большое вам. Пожалуйста. Ох, доча. Привет. Тетя на лице. Что, ты устала, нет? Устала? Блин. На твою посмотри. Я сама захотела. Дочка, куда едем? Сейчас едем кататься на лошади, наконец-то еще один раз. Тебе нравится кататься на лошади? А, понятно. Я живу тут танцевать. Ну, в тотеме не было места. А приехали на Аршань. В Аршане. Здесь есть место, ребят. И классно. Боинов поехал с инструктором на большой круг. Кататься будут сейчас, доча. На большой круг. Тут еще лошади он на выпасе. Нарэлэг хорвот жаргах би нататан ээж бин заяа сан билээ ухаарчгүй зэгүй гинэн сэтгэлээ үчим болгон тэлсэн билээ үчим болгон тэлсэн билээ
ичтэй төрсөн сайхан ээжидээ хацтай мэндээсэн үрэн би билээ цэвэрээр руухан ээжийнхээ сэтгэл цэцэгнээ олон дэлгэрсэн билээ цэцэгнээ олон дэлгэрсэн билээ энэл хорвот бүгэнгээс ихийн хайр наран үлээ үрэн хайрлах эхийн сэтгэл үргэлж мөхийн халуун билээ үргэлж мөхийн Кататься? А? Ну честно. Ну ладно, ну хватит. Какая красавица стоит туда, отдыхает там. Вот это красиво.